Всем привет, это Алтай Суперфуд. Спасибо, что выбрали наш продукт. Сегодня мы вам расскажем про наш исландский мох. В нашем ассортименте имеется несколько видов исландского мха. Россыпью весом 25 грамм, упаковка 20 пирамидок 30 грамм, большая пачка 60 пирамидок 90 грамм, а также наша новинка – исландский мох в пирамидках с гибискусом и мятой 60 грамм с мягким вкусом и концентрат исландского мха в жидком виде. Изначально у нас был только один вид – это исландский мох россыпью 25 грамм. И исходя из ваших отзывов и просьб, мы добавили в ассортимент новые фасовки. Это исландский мох в пирамидках, который вам очень полюбился, но сначала появилась упаковка количеством 20 пирамидок. Далее мы добавили упаковку XXL, в которой было уже 60 пирамидок. Исландский мох с гибискусом и мятой появился следующим. Его разрабатывали специально для тех, кому сложно пить горький напиток. Вкус у него намного мягче. А далее появился исландский мох в жидком виде. Наш концентрат, его состав только вытяжка исландского мха и вода. Всего было продано более 20 тысяч пачек нашего мха. Исландский мох – это настоящая кладезь питательных веществ и минералов. За это он высоко ценится как в народной, так и в традиционной медицине. Он эффективен при бронхите, пневмонии, коклюше, туберкулезе и других патологиях. Также имеется множество полезных свойств. Он избавляет от кашля, способствует выведению мокроты, укрепляет и поддерживает ваш иммунитет, нормализует работу ЖКТ. Применяется для лечения гастрита, язвы желудка, при воспалении десен, а также эффективно наружное применение. Одной из особенностей произрастания мха является способность к выживанию только в экологически чистых местах. Именно наш исландский мох является отборным. Он собран на Алтае, перебирается и сортируется только вручную. Также у нас имеются и другие суперфуды, которые вы можете найти в карточке нашего магазина. Оставайтесь с нами, и мы будем радовать вас новыми товарами чаще.